сегодня у нас в гостях маленькая королева Украины Анастасия Киричок, которая уже в своем юном возрасте, в возрасте 12 лет, завоевала миллионы корон как на всеукраинских конкурсах, так и на международных конкурсах красоты. Настенька, доброе утро. Сейчас с удовольствием все твои регалии будем перечислять. Друзья, Анастасия Киричок, маленькая королева Украины 2013, Little Miss Eco World 2013, Little Miss Planet Grand Prix 2013. Также она являлась в этом году членом жюри мини мисс Украина 2014 года и большое большое количество других регалий мы знаем о Насте сейчас их всех перечислять не будем потому что не хватит 6 часового эфира канала 112 уровня для того чтобы все достижения Настюши перечислить Настенька привет спасибо что пришла здравствуйте Настя скажи тебе в таком юном возрасте не тяжело носить такое количество корон как ты себя вообще чувствуешь будучи королевой да и когда у тебя уже так много званий за плечами нет мне очень нравится участвовать в этих конкурсах потому что я знакомлюсь с девчонками из многих стран городов все они талантливые очень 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 красивые и мне это даже интересно а впервые когда ты пришла на конкурс сколько тебе было или мне было тогда вот именно 8 июня проходил конкурс миним с украина и мне имя 8 июня исполнялось 11 лет в А я попала... В 11 лет первый раз? Да. Для сравнения, Аллочка, ты тоже принимала участие в конкурсах красоты? В каком возрасте ты первый раз отправилась? на подоб... Первый, раз. первый раз. Наверное, 6 не было тогда. Да ладно. Сейчас... ну, первые 6... Ну, послушайте, у меня в не было было... В рубрике «Выпендрить» с Салой Тулинской... У меня не было таких достижений, да, которыми обладает потому что Настя, на самом деле, давайте я вас чаем угощу. Настя, пьешь да. Скажи, да. пожалуйста, Настенька, вот последний конкурс, в котором ты участвовала, как называется э, и когда он проходил? «Меню из планеты» проходил он с 13 по 24 число. Так, и ты одержала, собственно, победу в нем. Да, самый главный титул. А где он проходил, скажи, пожалуйста? Он проходил в Болгарии. В Болгарии. И какое количество стран, какое количество... Со, всей стран, со всех стран мира была представительница. Да. А было возрастное ограничение, скажи, пожалуйста? Да, там было четыре категории, то есть мини-мисс, литл-мисс, протеин и тин. Ага. Это четыре категории. Это... Ты по категории минимис шла? Нет, я была протеин. А, протеин. Это, это где-то примерно получается в возрасте там, с 9 да, до 13 лет, где-то так? Ну, где-то да, так, даже с 10. Mm -hmm. э, скажи, а когда ты выиграла первый раз, ты ожидала, что ты выиграешь? Что ты чувствовала, когда сцене? Нет, я чувствовала на самом деле волнение, потому что каждая девочка хочет выиграть какой-то высокий титул. И вот когда меня объявили, я была просто очень-очень-очень рада. И потом, когда сказали, что участница под номером один поедет на международный конкурс Little Miss World представлять Украину, это для меня была такая радость, что я чуть не плакала на сцене и сдерживала свои эмоции. То есть ты еще и под номером один была? То есть вот такая да. вот судьба, собственно, победителя тебя сразу ожидала. Скажи, пожалуйста, Настенька, вот ты отправляешься сейчас, выходит на конкурс, которым стала Little Eco Miss, вот это, да? Little, Little Miss World. Little Miss Eco World. А где он проходит? Скажи, Он проходил в Турции. В Турции. Да. Скажи, а когда вы с участницами вместе живете? Участницы с разных стран? На каком языке вы разговаривали? С русскими я на русском разговариваю. Вот с Болгарией девочка я с ней хорошо подружилась, я с ней общалась на английском. И со всеми остальными участницами я общалась на английском. Потому Нет, что друзья... на конкурсе одно из основных критериев также является знание английского языка. Обращу, да. обращу внимание на сразу логичное мышление, да, человека, девушка в таком юном возрасте, но понимает, если конкурс проходит в Болгарии, сразу нужно подружиться с девочкой, которая представляет болгарию Болгарию. С ней отношения, понять, что к чему, <связано> правильно? <связано> Просто мы с ней знакомы еще с конкурсом «Мини-мисс мира». Так, то есть есть опыт да. предыдущего общения. Да. Скажи, пожалуйста, Настенька, ты в этом году также сидела в жюри на конкурсе «Мини-мисс Украина». Уже представляла, собственно, опытную жюрицу красоты и могла судить уже более молодых девочек, кстати, скажи, да. пожалуйста, которым э, меньше лет, чем тебе выходит, да? Нет, я судила девочек вот... Своих возрастов категории и да. Как прошел конкурс? Как тебе опыт члена жюри? Расскажи, пожалуйста. Мне очень понравилось, были настолько интересные шоу талантов, что все сидели прям вот так вот смотрели. Mm -hmm. Мне очень понравилось и все девочки у всех такие красивые костюмы, все такие нежные. Тогда была цветочная тематика. Все представляли рассказ о себе, было очень интересно. А тебе не было жалко девочек, которые, к примеру, не вошли в финал и не получили корону? Вот ты же сама не раз была на месте, девочек стояла на сцене. Да. Не жалко было тебе вот говорить, что вот у этой платье лучше, чем у той? На одном языке говорят девчонки, обратите внимание все. А, нет, не все некоторые не разговаривают. Не, я на имею в виду, что вы салы, салы на одном ну, ну, говорите. но у вас же да. есть опыт при участии в таких конкурсах. Не жалко было девчонок, скажи просто. Ну, немного было, на самом деле, жалко. Ну, на самом деле, вот именно на конкурсе Минимус Украины никто не плакал. Если на минимум планет, на минимус мира кто-то плакал расстраивался из-за своих титулов. Mm -hmm. то на этом никто не расстраивался, все стояли, улыбались. Mm -hmm. А как ты себя настраиваешь перед тем, как выйти на сцену? Потому что ты так свободно сейчас разговариваешь, так хорошо себя ведешь, что даже э, многие взрослые люди не справляются с такой ответственной задачей. Как ты себя настраиваешь? Mm -hmm. ну, не знаю, меня мама помогает, родители мои мне помогают. Mm -hmm. Я выхожу на сцену с настроем. Ну, ну ты очень крутая Настюш. Mm -hmm. мы тебе скажем, от Спасибо нас стала и большое. от команды всего канала 112 Украина. Скажи, просто, а вот в школе... Э -э как относятся к тебе учителя, что ты пропускаешь занятия? И парни, которые заглядываются, если ты понимаешь, что рядом с ними не просто так, девчонкой за косички ее так не подергаешь, ну... потому что корона сдвинется. Вот вот такая замечательная корона. В школе ко мне относятся, как и раньше, то есть зависти. Может, зависти есть, но они этого не показывают. А, с ума сойти. То есть э, да. все, как у взрослых людей. Тебя, надо сейчас спрашивают про кавалера, видимо, подбивает почву. Нет, я... Он же растит, растит себе невесту. Аллочка, я просто другого вот я, я и получил эту реакцию, которую я хотел. Есть зависть, но зачем ее скрывать? Ну, все же понимают, что Настя, и мы все прекрасно понимаем, что все девчонки в классе завидуют. Если угу. у тебя в классе э, э, мисс вселенная, мисс мира и так далее, девочка с большим и ты сидишь э, в кретчатом пиджаке и понимаешь, что никаких шансов ни на И тебе не позван. Скажи, настя какая у тебя мечта? Хочешь ли ты стать потом мисс Вселенная уже во взрослой категории? Да, хочу поехать на конкурс мисс планета, мисс мира. Но также хочу стать режиссером. Это очень интересная профессия. Там можно проявить свою фантазию креативная Я хочу снять какой-то фантастический фильм про другую вселенную. Ой, надо же! Смотри, она сидит помимо того, что красавица, еще и, возможно, наша будущая коллега Тигран. Так что мы тебе желаем, чтобы у тебя все твои мечты реализовались. Ты оставалась такой же красивой, такой же умненькой, смешанной девочкой. Ну и, конечно же, будущим известным режиссером. Анастасия Киричок, большое. замечательная, талантливая, красивейшая, молодая персона была сегодня у нас в гостях. Настенька, тебе спасибо огромное. Давай я пожму тебе да. твою руку. Приходи к нам, пожалуйста, на Телеканал еще. Обязательно, Хорошо. обязательно ждем тебя в наших гостях. А нашим телезрителям напомним о голосовании которую мы сегодня проводили на платформе CTV. Сейчас подведем быстренько его итоги.